Палаточный лагерь «Перевал» вот уже третий год принимает детей и прививает им любовь к природе. Первая партия уже подходит к концу, а это значит, что ребят ждет экзамен. В течение смены педагоги учили ребят походным премудростям, как развести костер и приготовить обед, забраться на гору и поставить палатку. Ну а в эту субботу ребята отправились в двухдневный поход. Но мы заехали на 2 дня, то есть с одной ночевкой. По программе у нас сегодня запланировано скалолазание, снаряжение туристическое, где они будут изучать, как себя страховать правильно, ориентир по компасу, топографические карты, узлы тоже туристические. Завтра у нас запланирован катамаран, который нам будут проводить МЧС города Карпинска. А спонсорами нашего катамарана является Дмитрий Геннадьевич Жуков. Ему огромное спасибо. Сплав проходил на небольшом участке реки, где дети учились вести себя на воде и управлять катамараном. Но особенно полезным стал урок первой помощи утопающим. Хоть организаторы и выразили надежду, что на практике юные туристы с таким не столкнутся. Вместе с детьми к походу присоединились и их родители. Проявить самостоятельность тут действительно есть где. Палатки были поставлены ребятами уже в первые 30 минут. А вот у некоторых родителей возникли трудности. На выручку пришли юные туристы. Когда палатки были поставлены, а огонь костра уютно затрещал, мы смогли узнать об отдыхе в лагере подробнее. Лагерь будет разбит на 2 лагеря. Лагерь детей и лагерь родителей. То есть у каждого своя будет программа. Но если наши родители все-таки хотят принять участие, допустим, в обучении по скалолазанию, мы никому не отказываем, всех приглашаем. Точно так же по сплаву на катамаранах. Вот такая вот программа. Ну и завтра к вечеру уже отправляемся обратно в Веселый Бор. Ну, на таком отдыхе в первую очередь мы обеспечиваем питание, чтобы дети были обеспечены горячим питанием, то есть элементарно готовим завтрак, обед, ужин. По мере возможности участвуем в мероприятиях, которые есть у детей. Вот в прошлом году мы занимались скалолазанием также с детьми, в этом году также намечено скалолазание. На гору поднимались вместе с детьми, кто желал, конечно, у кого физические возможности позволяют. Конечно, детям очень нравится природа, чистый воздух, что можно побегать, самостоятельность проявить в некоторых моментах. Родителям то же самое. Проявить самостоятельность тут действительно есть где. Палатки были поставлены ребятами уже в первые 30 минут. А вот у некоторых родителей возникли трудности. На выручку пришли юные туристы. Когда палатки были поставлены, а огонь костра уютно затрещал, мы смогли узнать об отдыхе в лагере подробнее. Я здесь отдыхаю. Нравится, потому что на природу ходим, выходим не как в обычном лагере, ходим везде, гуляем. Ладно, скажи, а чем тебе нравится вообще в целом природа? Сейчас же вот столько альтернатив есть, я не знаю, телефоны, смартфоны, компьютеры.